Размочили счет только в конце. Что помешало сделать это раньше? Ну, нереализация моментов наших. Моментов много, ну, можно сказать, не шла туда, не шла. Вчетвером получилось. Соперник подрасслабился, может, где-то не ждал. И мы получилось забить так. Забивали исключительно в меньшинстве. Это больше пространства или вдохновения? Да, ну, там уже конец периода, конец там. Поэтому надо было рисковать. Мы так решили там с ребятами, что активно пойдем. Ну, так сложилось все удачно для нас, что мы забили. Назначили даже внеплановый овертайм, и были моменты голевые, когда действительно можно было догнать соперника, но почему-то вот не получалось именно забивать. Ну, опять же, где-то по хладнокровию надо было действовать. Там, может, голова кипела. Я думаю, сейчас втянемся, и будет все у нас хорошо. Поддержка зрителей сегодня ощущалась? Да, конечно, было достаточно много зрителей для товарищеской игры такой. Поэтому всегда приятно, когда на трибунах много зрителей.